что это мы чай без меда пьем? Да ты же весь мед вчера доел, не помнишь? Надо за новым на пасеку идти. Что это мы за ним все ходим и ходим? Пора уже своих пчел иметь. Мы ж медведи. О, медведи. Много ты в пчелах понимаешь, медведь. Это я-то не понимаю. Сейчас. Вот Тондра. Что угодно выдумать, лишь бы за медом не ходить. Вот, с виду обычный улей, а на самом деле это агрегат для добычи меда. Пчелы подаются сюда, мед течет отсюда. Мое изобретение. В общем, я так понял, что на пасеку пойду один. Пчелы, ау! Отличное предложение! Свободная жилплощадь! Заселяемся! Ну что, Тондра, может, все-таки со мной пойдешь на пасеку? Отстань! У меня тут своя пасека. Ты мне еще спасибо скажешь? Ну, как знаешь. Свободное жилье! Подлетаем, заселяемся! Еще немножечко малинки. Так, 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 еще чуть-чуть. Эх, я бы точно прилетел. Каждой заселившейся пчеле в подарок малина и букет цветов. Повторяю, каждой заселившейся пчеле в подарок малина и букет цветов. Эх, что же они не летят-то? Придется использовать метод посерьезнее. Тондра, что это с тобой? Это наш старинный северный способ. Наши деды так нерпу заманивали. Тондра, а при чем здесь нерпа? Ну, нерпа, осы, какая разница? Слушай, бросай ты эти глупости. Пойдем лучше чай пить с медом. Да у меня сейчас свой мед будет. Лучше вашего. Ну, как хочешь. Эх, ну что же они не летят-то, а? О! Сработало! Давай, давай, родная. Давай еще. Давай еще. Давай. А! Готово. Ну, пчелка, давай. Что такое? Надо подождать. Тундра, ну, что у тебя там с медом? Подождать надо. Будет мед, будет. Потап! Потап! Сработало! Вот он, наш мед! Ой, ну надо же! Ой, целая банка меда! И это от одной пчелы. Наверное, очень работящая пчела попалась, да? Ага. А завтра я 10 пчел наловлю. Сколько меда будет, ай! Новинка.
Конструкторы Крео. Создавай трансформеров из кубиков Крео. Построй грузовик Оптимуса и преврати его в робота. Преследуй врагов и приготовься к атаке. Построй своих любимых героев-трансформеров с новыми конструкторами Крео.